гигантские деревья. Им долго жить, зеленым великанам, когда пройдет богатая пора. На их столах осколочные раны, но не найти рубцов от топора. И тут не скажешь, сохранились чудо, есть чудо или случай, ни при чем. Деревья, поклонитесь низко людям и сохраните память о былом. Они зимой сжигали все, что было, шкафы и двери, стулья и столы. Но их рука деревьев не рубила, сады не знали голоса пилы. Они зимой, чтоб как-нибудь согреться, хоть на мгновение книги, письма жгли. Но нет садов и парков по соседству, которые бы они не сберегли. Не счесть погибших в зимнее сражение, никто не знает будущих утрат. Деревья остаются подтверждением, что в красе вечен Ленинград. И над него шуметь и красоваться, шагая к людям будущих годов. Деревья, поклонитесь ленинградцам, закопанным в гробах и без гробов.